Хай всем подписчикам, гостям моего канала. С вами Фантайм Фокси. Сегодня мы поиграем в метель. Зачем метель? Нет третьей части, но я не прошел первую часть, а вторую прошел. Аланчик. Бананчик. У нас просто одноклассник. Сижу за решеткой в темнице сырой. Ладно. Нужно выбираться отсюда. Лоток. Пароль я уже знаю. Здесь вообще почему-то пароль уже одинаковый стал. Игра вообще уже офигела. Части кирки жалко нету. Так, ну что еще можно найти? Все? Больше ничего. Так, 800-590. Это ты шумишь. Так, 800-590. Выключи. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, фух. Все по виду закрыл, да? Ну да, вроде все. Чё? Так встал, да, походу. Кстати, ну там просто одна комната. Что-то здесь. А что не так-то? Скажи, пожалуйста. Видно показаться. Погнали. Дверь открыта. Кстати, сегодня я не буду... Вообще там можно из канализации сбежать, но есть еще кое-какая другая концовка. Я вам покажу. Почему отмычка не исчезла? Вот этим вопросом тоже я задаюсь. Твою же мать. Ой, извиняюсь за мат. Потому что здесь... Я не понимаю, чего наш Алан матерится? Матершинник фигов. Что же у нас открыто? Ничего не открыто, все закрыто. Все прекрасная жизнь. Жизнь прекрасная. Ну что? Так, погоди-ка. Здесь никто не был. Что-то здесь не так. Кстати, Видимо, показалось. Алан не будет открывать клетку, пока монет не будет. Ну так только открывает клетку. Блин, забываю пароль иногда вводить. Лифт пока что не надо лучше водить, потому что он же пердим, нашумим. Отвертка. Кусачки. Часть кирки. Ну ладно, сейчас давайте. Майнкрафт моя жизнь! Майнкрафт моя жизнь, Майнкрафт моя жизнь. Твою же мать. Какого черта? Подожди, я забыл где. Вот засов надо взять, а это помню, мне пришлось заново начать, потом я находил, ничего не мог найти. И жалко, то, что клетка сама не запирается. Старая версия. Я не играю. Ну ладно, я знаю. О, подарочек, Дед Мороз. Дед Мороз, спасибо тебе в нос. Погоди-ка. Что такое? Ну, говори. Что-то здесь А не что так. не так-то? Видимо, показалось. Ну вот так только открывается клетка. Да запихивай. Ну все. Сейчас будем шуметь.
Какого черта? А никакого. Кричак, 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 кричак. Вот ты, господи. Я про рычаг иногда забываю. Господи. Боже мой. И я вам сейчас покажу эту концовку. А ну, живо открывай дверь! Да пошел ты нафиг, а. Пошел нафиг. Не буду я тебе открывать. Кстати, анимация, это имею в виду, а просто. Залази, Алан. Партизан. Нафиг мне не нужен лес. Где ты, черт возьми? Да нигде, дев ты где. И вот я вам покажу кое-какую концовочку, другую тоже. Ну, ведь потому что для этого требуется отмычка. Сам будь ты проклят, а, достал. Ну вот, сейчас я вам эту концовку буду показывать. Смотрите, в чем прикол. Это не связано с вот этим приколом. Смотрите. Нажимаем отмычкой на замок. Ну и вот, смотрите, вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Ну, в общем, прохождение 5 минут 58 секунд. Если понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.